века. Аминь. Ослабь, остави, прости, Боже, прегрешение наше, вольное и невольное же слове в деле же, в ведении, в неведении. Еже во дни ночи, еже в уме и помышлении, вся нам прости, яко благ и человека любец. Отче наш, иже на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Явился истинный вселенный, и свет Твой, Господи, знаменуйся на нас, в разуме поющихся. Пришел Иси, явился Иси, свет непреступный. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Все святая Троица, единосущная держава, нераздельное царство всех благих вина. Благоволи же я мне грешнему, тверди в разуме сердце мое, и всю мою ты мне скверну, просвети мою мысль, и давыну славлю, пою и поклоняюсь, и глаголю. Един свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Будь имя Господне благословенно отныне и до века. Будь имя Господне благословенно отныне и до века. Будь имя Господне благословенно отныне и до века. Благословлю Господа на всякое время. Выну хвала Его во всех моих. О Господи, похвалится душа моя, да услышат кровцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознеси меня Его вкупе. Взыска Господа и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Все ничего зла и Господь услышай, и от всех скорбей его спасей. Ополчится ангел Господень от крест боящихся его, и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает на. Бойтесь Господа все святые его, яко не смешение боящимся Его, богатя обнищавших залкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. Кто из человек, хотя и живут, любит не видите благи. Удержи язык твой от зла, и усне твои же не глаголочисти. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши его молитвы. Лице же Господне на творящее злая, еже потребите от земли памяти. Вас ваше праведнее Господь услышай, и от всех скорбей их избави. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведным,
и от всех их избавит я, Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едино от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, того благодати и человека любим, всегда ныне присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. В Иордане креститесь, Иоанна, изволи вы, в нашей городе спасения Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистая Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных богоносцев, Отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.